Хтось вже активно приймає участь у змаганнях, а у когось ідуть останні приготування до важливих стартів. У Луцьку на базі стадіону Авангард розпочався та триватиме до 30 травня навчально-тренувальний збір західного та східного центрів олімпійської підготовки. На ньому присутні більше 40 спортсменів з обох ЦОПів, а також їхні тренери, лікарі та масажисти. Як проходять останні приготування до великого сезону та до чого готуються юні спортсмени, дивіться у сюжеті. На сборе находится переменный и основной состав ЦОПов Захидный и Схидный. Непосредственно идет подготовка к летнему чемпионату Украины среди юниоров и юношей. Юноши отбираются на чемпионат Европы, а на чемпионате Европы идет отбор непосредственно на Олимпийские игры, а юниоры готовятся на чемпионат мира. Подготовка проходит прекрасно. Приехали из Анталии, все прошло гладко, то есть уже половина спортсменов уехали на матчевую встречу в Израиль. Те, кто остались, непосредственно будут готовиться. Я готовлюсь к чемпионату Украины. После этого я планирую попасть на чемпионат Европы, который будет происходить в Берлине. Бор проходит в хорошем месте, это в Луцке. Здесь очень хорошая база, очень хороший стадион. Город нас принял очень хорошо. Все, есть восстановление, массажисты.